Всем привет! И с вами Лена и Дима. Это канал Дима Лена. И сегодня мы решили снять такое видео, которое под названием «Вызов принят». Вот. Мы должны съесть хлеб с черным перцем, насыпать очень-очень много его и съесть его целый, без остановки. Ну, прожевывая, конечно же. Итак, что же, поехали. Ну что же, поехали. Сейчас я себе дай. Сейчас я поставлю камеру, подожди. А нет, вот этот перец, потому что это крошеный и он никакой. Так, и сейчас насыпаем себе. Так. Ты уже тут насыпалась. Это что такое за перец? Ну это такой молотый перец, сейчас я Так. камеру поправлю. Ой, извините за звуки. Итак, сейчас я поставлю камеру. Блин, вот. Мы с Димой уже насыпали перец на... Ой, извините за посторонний звук, это беседа. Простите. И, короче, вот. Что, Дим, поехали? Раз, два, три. У меня уже горько. Не запивать в конце. Я сдохну вообще. Знаешь, у меня маленький. Я просто это вырыгну сейчас. А я да. Быстрее, быстрее. Все, я заела. А я нет. А я чё? Ладно, хотела подарить, но нет. Это очень горько. Я все. Теперь съем. Ребята, капец. Я вообще ничего не хочу сейчас. Я как будто прям перец съела. Ага. Ну ты так все горит, как будто сейчас взорвется прям. Мне сейчас жопа торпеда полетит. Все, ничего нет. А-ля-ля. Блин, у меня еще до сих пор Все. нету. Следующий, это нужно съесть пюре с колбасой, кто быстрее съест. Итак, сейчас я поставлю камеру. Вот так вот я поставила камеру. Блин, беседа. Итак, колбаса с пюре. Раз, два, три. У меня что горит? У меня все горит. Колбасу тоже ешь. Нет. Да, что тошнит. Все, я не могу больше. Сдулся, а я не сдуюсь. Потому что у меня вот еще чуть-чуть осталось. Почти ничего нету. У меня колбаса не поступит. Ты просто туда ее убрал быстро. Съел ее. Подписчики наши, зрители, что докажут, что ты ее не съел. Потому что я когда буду снимать видео, Я толстяк. я с ВК выйду, потому что пишут, ёп! Так. Я что? А я сдох. Вот. Я так наелась, что больше не хочу жрать вообще. А я вообще сдох. Итак, если вам понравилось наше видео, ставьте на палец вверх и подписывайтесь на наш канал. Всем пока!